Производственное лесозаготовительное объединение «Алапаевск-лес» – одно из крупнейших в Свердловской области. За последние годы объединение превратилось в мощное современное предприятие, основные направления работы которого – заготовка леса и комплексная переработка древесины. Девятая пятилетка положила начало коренной реконструкции действующих предприятий объединения, всемерной механизации и автоматизации производственных процессов, внедрению прогрессивной техники, технологии и организации производства. На лесозаготовительных работах основным направлением совершенствования производства является замена ручного труда механизированным. Тяжел труд вальщика леса. Особенно нелегко приходится зимой. Пока проберешься сквозь сугроб, почувствуешь, как тяжелеет тело от усталости. А ведь так надо работать целую смену. До недавнего времени единственным средством механизации процесса валки леса в объединении была бензопила «Дружба». Работа с ней требует большой физической силы и сноровки. Необходимо точно определить, с какой стороны сделать подпил, чтобы дерево легло в нужном направлении. Сложная, а порой и опасная работа. Совершенно изменился труд вальщиков леса с тех пор, как им на помощь пришла совершенная техника. С 1977 года в объединении стали применяться валочно-пакетирующие машины ЛП-19. Особенно успешно освоили и применяют эти машины в Березовском лесопункте, работник которого Виталий Николаевич Калинин первым в объединении в совершенстве освоил новый агрегат. Ученик Калинина Виктор Иванович Струин также успешно работает на машине ЛП-19. Опыт механизаторов Березовского лесопункта изучается и широко распространяется. Сейчас все предприятия объединения имеют ЛП-19. Их количество с каждым годом увеличивается. Еще несколько лет назад формирование пачки хлыстов при трелевке выполнялось с помощью чокеров. Для этого нужно было обвязать чокером каждый хлыст, которых имеется на тракторе 10-20 штук. При подтягивании рабочим тросом хлысты затягивались на щит трактора. Процесс этот сложен и непроизводителен. С 1974 года в объединении появились новые бесчокерные трелевочные тракторы ЛП-18. Новые машины позволили поднять производительность труда, освободить большое количество рабочих от нелегкого и опасного труда на чокеровке леса. Теперь весь процесс трелевки механизирован. Хлысты берутся манипулятором с захватом и укладываются на щит трактора. Собранный пакет хлыстов затягивается тросом и вывозится с лесосеки к месту погрузки на лесовозный транспорт. Первым эти машины освоил Иван Николаевич Ушаков, работающий на Гаранинском лесопункте. Недавно в объединении начали применяться пачкоподборщики ЛТ-154. Это представители третьего поколения трелевочных тракторов. На этой машине грузозахватное устройство способно захватить целиком всю пачку, которую удерживает в процессе трелевки. На предприятиях объединения пачкоподборщики ЛТ-154 применяются только на участках,
где работают валочно-пакетирующие машины ЛП-19. Именно в этом заключается объективная возможность перехода к качественно новой организации лесозаготовительного производства, созданию полностью механизированного потока на базе применения комплекта высокопроизводительных агрегатных машин для лесосечных работ. Это направление в объединении считают весьма перспективным. Уже первый опыт использования пачкоподборщиков ЛТ-154 в составе комплекта агрегатных машин на лесосеках доказал высокую эффективность новой техники. Необходимая операция лесозаготовительного производства – обрубка сучьев. Применение для этой цели обычного топора – метод старинный, непроизводительный, требует больших затрат труда. Значительным шагом вперед в организации этого процесса явилось применение в объединении бензомоторных переносных пил «Тайга». Эти легкие, надежные и удобные механизмы чрезвычайно облегчили труд обрубщиков сучьев, и производительность труда здесь несравненно выше, чем при ручной обрубке. В последнее время практически на всех предприятиях объединения нашли применение еще более усовершенствованные механизмы для очистки деревьев от сучьев, сучкорезные машины ЛО-72. Наиболее эффективно они используются в Гаранинском лесопункте и на Зенковском участке Ясашинского леспромхоза. Один оператор, работая на сучкорезной машине, заменил труд 3-4 сучкорубов. Также планомерно ведется в объединении и работа по механизации погрузочно-разгрузочных операций. В течение 9-й пятилетки был полностью завершен переход на погрузку пластов на верхних складах самоходными гидропогрузчиками. Уже к 1977 году на предприятиях объединения работало свыше 50 погрузчиков типа ПЛ-2. Большая часть вывозки леса в объединении выполняется по узкоколейной железной дороге, которая является одной из самых протяженных и старейших узкоколейных дорог в стране. В летнее время она обеспечивает стопроцентную вывозку леса. Сейчас на дороге применяются современные тепловозы типов Ту-6 и Ту-7, обладающие повышенным тяговым усилием, что позволило значительно увеличить грузооборот дороги. Именно узкоколейная железная дорога обеспечивает ритмичную вывозку леса в объединении в трудных условиях непогоды и бездорожья. При строительстве новых веток и усов широко применяются методы механизированной укладки и разборки путей. С 1970 года объем механизированного строительства путей с помощью путеукладчиков СРП-2 увеличился почти втрое. При этом производительность труда возросла в 3 раза. Ряд лесопунктов весь объем строительства и разборки выполняют механизированным способом. С наступлением зимы, наряду с узкоколейкой, для вывозки леса в объединении используется автомобильный транспорт, КРАЗы, Уралы, Зивы. Бригада работает на 3 автомобилях в 2 смены. Постоянно добиваясь высоких производственных показателей, побеждая в социалистическом соревновании, молодые водители являются маяками, на которых равняются остальные.
многих нижних складах предприятия объединения внедрены мощные краны грузоподъемностью до 30 тонн, позволяющие целиком разгружать железнодорожные сцепы и лесовозы. С помощью этих кранов лес укладывается в штабеля, а затем подается на полуавтоматические линии и эстакады для раскорежовки хлыстов. В объединении нижние склады оснащены полуавтоматическими линиями для разделки хлыстов, полностью устраняющими ручной труд на этой фазе производства. К концу 10-й пятилетки разделка хлыстов будет полностью производиться на полуавтоматических линиях. Деревообрабатывающий комбинат объединения – предприятие с 50-летним стажем. Здесь производится основная часть работ объединения по переработке древесины. ДОК стал первым в объединении предприятием, где была разработана и внедрена комплексная система управления качеством продукции. Лесопильное производство в объединении размещено на нескольких предприятиях. Наиболее совершенным является лесопильный четырехрамный цех деревообрабатывающего комбината. Здесь производство организовано по принципу непрерывного высокомеханизированного сквозного потока на базе современного технологического оборудования и механизированных транспортно-передающих средств. После распиловки доски поступают на обрезку кромок и на поперечную торцовку. В этом цехе применяются пилы, зубья которых наплавлены стилитом. Применение таких пил в лесопильных цехах позволило за счет повышения стойкости пил получить экономический эффект около 6 тысяч рублей в год. Пиломатериалы, которые являются продукцией лесопильного цеха, поступают как на внутренний рынок, так и на экспорт. Для подготовки пиломатериалов к выпуску на экспорт на деревообрабатывающем комбинате был построен специальный комплекс. Важнейшим его объектом является блок из 6 автоматизированных сушильных камер. Высушенные пиломатериалы подаются на торцовочно-маркировочную установку. Пиломатериал подвергается стопроцентному контролю. Готовые доски укладываются в плотные пакеты и мостовыми кранами перевозятся на склад готовой продукции. Здесь сформированные пакеты упаковываются и маркируются. Объединение поставляет пиломатериал в ряд народно-демократических стран, и с каждым годом в связи с увеличением спроса объем экспортных поставок растет. Древесно-стружечные плиты – один из основных видов продукции деревообрабатывающего комбината. Здесь наиболее ярко проявилась эффективность проводимой в объединении реконструкции предприятий. За счет проведенных работ по реконструкции уже в 1977 году проектная мощность цеха была превышена более чем вдвое. К концу 10-й пятилетки планируется завершить второй этап реконструкции цеха, в результате чего выпуск плит достигнет 85 тысяч кубических метров в год, а проектная мощность будет превышена в 2,8 раза. Сейчас часть выпускаемых древесно-стружечных плит объединение поставляет на экспорт, а остальная их доля отправляется предприятиям объединения «Средуралмебель». Мебельный цех ДОКа – единственный цех в объединении, вся продукция которого аттестована на государственный знак качества. Здесь делают мягкие гарнитурные стулья и ученические стулья для школ новостроек Урала. Для обеспечения высокой производительности, повышения качества обработки, облегчения условий труда в цехе применяется большое количество созданной самостоятельно специальной оснастки и приспособлений. Готовые детали поступают на участок сборки. Лучшей бригадой сборщиков руководит Татьяна Евгеньевна Торопова, орденоносец, опытная кадровая работница, наставница молодежи. Члены ее бригады добились почетного права работать с личным клеймом и сдавать продукцию без предъявления ОТК.
Лучшим из тарных цехов объединения считается цех Березовского леспромхоза. Его продукция – тарная дощечка, идущая на изготовление тары для упаковки овощей, фруктов, промышленных изделий. Как и во многих других цехах, входящих в объединение предприятий, здесь также осуществлен сквозной технологический поток с максимальной механизацией основных и вспомогательных операций. Сырье подвергается продольной распиловке на тарные дощечки требуемого размера. В цехе работают две бригады, соревнующиеся между собой. Одну из них возглавляет Анна Никитишна Перескокова. На смену этой бригаде придет вторая, бригада Маргариты Федоровны Радченко. Оба коллектива работают с полной отдачей сил и добиваются высоких производственных показателей. Готовая тарная дощечка направляется во все концы страны. Большое внимание в объединении уделяют быту трудящихся. Пятилетний план социального развития коллектива успешно выполняется. Любимым местом отдыха лесорубов стал новый клуб, построенный в поселке Хабарчихинского леспромхоза. Доброй славой пользуются у работников объединения профилакторий «Кедр», где они могут отдохнуть, набраться сил, поправить свое здоровье. И зимой, и летом профилакторий принимает трудящихся. Здесь им всегда обеспечено чуткое, внимательное отношение. Кабинет физиотерапии оборудован современными приборами, позволяющими принимать различные процедуры. Работники профилактория стараются, чтобы отдыхающие здесь чувствовали себя как дома. В течение года в профилактории поправляют свое здоровье более 700 тружеников объединения. Есть в объединении и пионерский лагерь «Березка», ставший подлинной республикой ребячей радости. Ежегодно более 1200 детей, тружеников предприятия объединения, проводят здесь свои летние каникулы. Все есть для хорошего отдыха. Четкий ритм и образцовая дисциплина здесь сочетаются со множеством интереснейших мероприятий. Это и спортивные игры, и соревнования, и вечера самодеятельности, и различные конкурсы, и сборы у пионерского костра, и многое другое. А сегодня отряды с азартом принимают участие в смотре строевых песен.